Поганий той солдат, що не мріє стати генералом. У ти погода в офісі сьогодні вирішила порушити питання кар'єрного росту. Поки що на тренінгу. Ходімо, що прежде все, абсолютно недостаточно просто много робота для того, щоб постати успішну кар'єру в компанії. Адже кар'єра поняття формату 3D – Рости куди у висоту ширину чи глибину? Ось у чому питання. Есть карьера управленческая, это то, как мы его воспринимаем в классическом понимании, то есть это движение вверх. А есть карьера экспертная. Когда человек углубляется в профессиональную сферу своей деятельности, он становится экспертом, гуру своего дела. Есть карьера, которая позволяет развиваться горизонтально. Да, например, мы развиваемся сначала в одной сфере, потом мы понимаем, что какой-то специфический аспект этой деятельности нас интересует больше. Мы начинаем расширяться именно в этой деятельности, либо переключаемся на какую-то смежную профессию. Чтобы не заблукати у этом тривимірі, нужны специальные инструменты. Один из них, знакомый нам с выпускных классов школы – тест на профориентацию. Он поможет определить, например, как комфортнее работать с людьми или техническим устанавливанием. Мы всегда рекомендуем пользоваться техникой свод-анализа, то есть анализировать свои сильные и слабые стороны. Возможности и угрозы для своего развития, да? если мы его делаем, а і понимаем, что мы хотим двигаться в определённой профессии, в определённом направлении, то это нам опять же помогает выявить и определить зоны нашего развития. Да? Или наоборот, можно сделать этот вот анализ и опираясь на свои сильные стороны, выбрать карьеру. Проаналізували? Тепер готуйтеся до відкриттів і не завжди приємних. Если ну, случается кризис, для чего это нужно? То есть у тебя какой-то навык, он не соответствует ну, как бы, тому уровню, к которому ты стремишься дальше. И, соответственно, проходя кризис, проходя какую-то стрессовую ситуацию, ты начинаешь расти выше. От напрямок своего роста и потребно зафиксировать на карьерной карте. Где я нахожусь сейчас и как я пошагово могу прийти к какой-то цели, пока еще не определенные. Или можно планировать это обратно. Можно сказать себе, через пять лет я хочу быть на вот этой позиции. Что сейчас мне нужно сделать для того, чтобы там оказаться. Лишь будьте уважными и не наплутайте. Карьерная карта – это план действий. План. А не просто записать себе... вот, знаете, как есть список желаний, да, когда-нибудь потом это может быть со мной случиться. Карьера это не то, что с вами случается. Карьера это то, что вы делаете своими руками и своими мозгами. Бажана посада, то такий собі клад. Лопата тут не допоможе, і мапа потрібна особливо. але вдалих вам пошуків і сприятливої погоди в офісі.